Друзья, всех приветствую. Скажите, пожалуйста, вот гул от ГУРа слышно, да? Вот она гудит, когда вот руль не трогаю. Когда вот что-то нагрузку даю, вот перестает. Как от нее избавиться? Скажите, там бачок открыла, вроде не пена, ничего нету, не пенится. Уровень достатка, все нормально. Вот именно когда рулем вот не кручу, вот так стоит она. Можно там жидкость нас поменять, или может, не знаю, в чем нам может быть проблема. Недавно вот начала, неделю-две назад.